чуваки, с вами снова я, Серега Плей, и сегодня я расскажу, как построить вот такой вот замечательный, красивенький костерчик. На андроиде, конечно же, но это не мод, и не команда, и ничего. То, что вам нужно, это... Сейчас я скажу все и расскажу. Давайте для начала я, конечно же, сделаю утро. Ну, я вам его так сильно рассказывать не буду о нем, как его делать, потому что... Ой, бля, у меня столько мата было. Я вот сначала сделал на компе гораздо проще. Ну, потому что там, не знаю, мышка и все остальное. А здесь он долго ломает. Да, если кто-то не установил новый Майнкрафт, ну, там хуй тебе, пацан, хуй. Вот мы так сделали. Берем 3 снега. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Нет, сделал 2, 3. И так повсюду. По всему кругу. Делаем по 3. Я делаю медленно, то что вдруг, если вы захотите сделать, меня еще грохнете. Или кто это? Овечка. Нахуй, даже. Так, вот так вот мы сделали. Берем и делаем вот такой плюсик. Так, теперь мы заходим в инвентарь и возьмем, давайте, стойку для брони. Взяли. Так вот, раз. Чтобы именно она вот так вот стала у вас. Ой, видите, она неправильно. Два. И, да, ёб твою мать, тебя за что тебя в рот выебли. И 3. Так, потом мы берем простой поршень. Я покажу вам облегченный, как сделать. Смотрите. Так, давайте мы сначала оденем башку. Я вам покажу только один, потому что его очень долго и очень сложно делать. Какой-то придурок звонит, звонок. За братом пришел. Ну, может, вы это не услышите. Смотрите, делаем как. Раз. Задвинули. Да, вы думаете, легко. Нихуя подобного. Теперь, смотрите. С этим я проделаю, пожалуй, то же самое. Чтобы показать вам, как надо на самом деле сделать. Так. Давайте также. Ай, блин. Или все нормально? Да, все нормально. Так, теперь, смотрите, аккуратненько ломаем. На всякий случай давайте вот так вот поставим вспомогательный блок. И сделаем вот так. Возьмем также голову скелета и поставим. Следующее мы вот здесь вот так ломаем. И она, как обычно, не ставится. Так, давайте как чуть близко. Так вот раз. Ставься, мразь. Поставили. И также задвигаем. Вот смотрите, уже почти готово, но смотрите самое но. Вот здесь же тоже так же надо, чтобы было. Смотрите, что вы делаете. Ставите вот так, ставите блок и активируете его. Да, ну, чтобы главное там не было ни дырки, ни хрена. Я вот про это забыл вам сказать. Ай, не то ставлю. Так, давайте мы сделаем это заново. На компе делать вообще раз, два и готово. А тут я башку ломаю. Так. Тебе придется вот здесь заново сдвигать. Видите, как долго делаю я вот одну такую вещь, это капец. Чтобы все еще ровно надо было. Так, вот у нас получилось. Теперь давайте взлетим повыше. Так, ставим. Смотрите, самое главное, что нам сломать. Вот этот сам блок. Раз, и она, видите, чуть пододвинула. И то есть с той стороны делаем то же самое. Собака на вас идет. В общем, видосики у меня не выходили так долго, потому что я учу сейчас. Ну, как вам сказать. Шараги, так понятнее для вас будет. Прихожу уставшего, сейчас заебался. 4 пары, думаете, смешно, блядь, 4 пары, у нас, блядь, по 6, по 7, да? А на самом-то деле, блядь, у вас там меньше.
Корова, смотрю. О, охрененная постройка, что ты делаешь, Серега? Бля. Спалил меня. Съебись нахуй. Ну, в общем, и вот так вот вы продолжаете делать. Да, видите мои не получившиеся варианты. Но основное, то, что он вон как прикольно выглядит. Также можно обделать специальным блоком, смотрите. Ну, я не знаю, как он называется. Блок травы. Подзол. Вроде подзол. Ну и также вот ставите где-нибудь тут. Прям. Хоть где. Сегодня, может, выйдет еще видосик один про топовую игрушку. Вот основное это, смотрите, это как прикольно. Но это я вам показал уже, как делать это, наверное, у вас получится все до конца сделать. Ну, со всех сторон то же самое, но это очень долго делать, сразу говорю. Столько пота. Даже если это вы где-то видели, но они делают это на компьютере. Некоторые делают моды, некоторые делают другое вообще что-то. В общем, я сделал группу в ВК. Кто у меня в ВК в друзьях есть, я ссылку оставлю под роликом в описании. И здесь будет вот эта вот фотка и все остальное можете посмотреть там. Я покажу всякие свои дома, всякие свои постройки разные. В общем, всем спасибо за просмотр. С вами был Серго Плей. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. Всем удачи и всем пока.